Открываем копилку, в которую я вкладывала деньги целый год. Недавно мне стало настолько скучно. Я решила, что мне пора устроить себе приключения на жопу. Раз уж никто не хочет ехать со мной на море, я решила, что я сделаю это одна. Да, страшно. Да, у меня нет больше денег на жизнь. Но, боже, мы живем эту жизнь один раз. И эта копилка была предназначена на 100 тысяч рублей. Так как после того, как я ее закончила, продолжала туда ложить деньги, я вообще была без понятия, сколько там. Визуально мне кажется, что там миллион. Но сейчас мы с вами все проверим. Вначале я решила посчитать монеты. Вышло ни много ни мало, всего лишь на 692 рубля. Потом перешла к самому интересному. Соточек у меня оказалось аж 146 штук. 500 рублей 11 штук. 1034 штуки. По 5000 12 штук. Подключив несложную математику, вышла аж такая сумма. Ну что, пишите, куда мне сходить в Сочи. Бегайте в мой телеграм. Буду снимать абсолютно все.